Олег Геннадьевич, здравствуйте. Меня зовут Артур. Спасибо вам огромное за ваши лекции. Это бесценный подарок для того, чтобы люди могли развиваться, совершенствоваться и становиться счастливее. У меня вот такой вопрос. Мне кажется, что я, в принципе, определился с тем направлением, куда мне стоит развиваться в своей жизни. Это по части того, чтобы человеку, вот то, что будет для человека актуально всегда. Это связано также с саморазвитием, совершенствованием, ну и тоже, чтобы человек счастливее был. Но меня вот такие моменты интересуют. Как преодолевать можно свои пороки и недостатки, которые мешают? Имею в виду то, что может быть такое, что каких-то недостатков в себе еще могу не найти. То есть какие методики могут быть потому, чтобы свои недостатки можно было как-то находить и, соответственно, уже преодолевать их можно было? Надо понять, что недостатки человека не являются чем-то отрицательным, и не надо их преодолевать. Недостатки являются трамплинами на пути нашего взлета. Если у человека нет недостатков, то он приходит к гордости и приходит к тому, что его развитие страдает. Поэтому на каждом этапе пути Бог специально показывает нам какие-то недостатки, чтобы мы взлетали выше, чтобы они становились трамплинами на пути нашего развития. По этой причине человек вообще не должен думать о своих недостатках. Он должен думать только о цели в жизни, которую он ставит перед собой. И поэтому мысли о цели, мысли о правильном направлении являются главными и правильными в человеческой жизни, а не мысли о том, какие недостатки ему мешают. Если человек думает о своих недостатках, то он хочет не развития, а успеха. Это разные совершенно вещи. Человек, который должен развитие, он должен понять, что недостатки — это хорошо. Они, если ты нашел в себе какой-то недостаток, а их там внутри бесконечное множество, то это значит, что ты на этом этапе развития стоишь, ты по недостатку по своему можешь понять, чем тебе дальше заниматься в жизни, как тебе жить. Но недостатки сами уходят, потому что недостатки уходят по милости Бога, когда Бог нас прощает. А выходят наружу недостатки, потому что Бог нам дает возможность развиваться. Таким образом, недостатки очень нужны человеку. А если их не будет, это очень опасно. Вот, допустим, если сейчас вы Бога попросите, чтобы у вас не было недостатков, в результате будет гордость просто. Потому что святой человек, он бесконечное количество недостатков в своем сердце видит. И это не смущает его. Но даже маленький недостаток смущает нас, потому что мы хотим не развития, а успеха. Я сейчас вам включу одну песенку. Она очень сильно характеризует то, о чем я сейчас говорю. Я шел вверх наугад, ломая жизненный уклад, и кто-то промахом был рад. И что же? Я видел жизнь, ночей бессонную пустоту, и женщину любил ту. И все же я не жалею ни о чем, осел фундамент крепком, а то, что понято с трудом, то мне дороже. То, что понято с трудом, то мне дороже. Я не жалею ни о чем, я принимаю все свои недостатки. Спасибо, Господь, за то, что Ты меня учил. Я не жалею ни о чем, а то, что понято с трудом, то мне дороже, а не то, что я избавился от этих недостатков. Ну, то есть, другими словами, мы не должны смотреть на недостатки. Это препятствие. Мы должны смотреть вперед на цель. Препятствия будут возникать обязательно, потому что это нас развивает. Если бы мы могли идти к цели очень быстро и достигать ее быстрее, чем положено, то мы бы не развивались. Потому что для Бога важнее нас развивать, а не то, чтобы мы достигали своей цели. Мы можем всех целей достигнуть, но при этом не развиться как личность, а стать просто гордыми. И в этом нет смысла. На самом деле это и есть проклятие.
Я как-то встретил одного человека, и он мне начал рассказывать о своих достижениях. То есть он был великим ученым и старшим для всех ученых. Он начал рассказывать, сколько у него докторов наук развилось, там академиков, сколько кандидатов медицинских наук там, и так далее. То есть он много говорил о своих достижениях. Мы с ним сидели вместе 15 минут где-то. И я просто слушал его, кивал, восхищался его способностями достигать цели. И когда он закончил говорить, он сказал: спасибо вам, вы очень хороший собеседник. Мне нравится, я хотел бы с вами сотрудничать. Но он меня ни о чем не спросил. И он даже не спросил меня о том, нравится ли мне его речь. Потому что его речь указывала только на гордость. Все эти достижения, которые он сделал в своей жизни, они ему не помогли. Потому что воистину, если бы у него было больше препятствий, было бы больше пользы, потому что он бы стал смирением. А так как препятствий не было, он получил только одну гордость в результате всех своих достижений. Какой смысл в такой жизни? Спасибо вам за ответ. Будем развиваться. Спасибо вам. Так теперь, да, так лучше, чтобы вот две руки, если двумя руками махать, то тогда обязательно спросит Олег Геннадьевич, да? И все теперь махайте двумя руками. А если вы двумя еще ногами будете махать, то уже точно я вас спрошу, как бы 100%. Все, смирение, видите, смирение важно. Новосибирск 1, хорошо, я вас спрашиваю. Но я вам рекомендую быть смиренной. А кому? Вы же мужчина, ну. Я. Да? Ну да, говорите вас хорошо. Олег Геннадьевич, доброго дня. Очень хотела с вами пообщаться, сказать вам спасибо за ваш юмор, за вашу доброту. И у меня внутри волнение. Ну, не волнуйтесь, ничего. Вы же женщина, как вы можете без волнения? Вы действительно, как бы, вот, по поводу смирения, терпения, как бы, то есть я как раз вот над этим работаю сейчас в своей жизни. А по поводу предназначения вопрос такой: как познать свои отношения с Богом для того, чтобы понять свое предназначение и для чего я рождена, как я должна служить людям, и кто я, бизнесмен, торговец или в творчестве должна себя развивать. Вот у меня такой вопрос. Ну, давайте посмотрим на ее одежду. Вот есть три варианта одежды. То есть она одета статусно, ярко, интеллигентно или стильно. Стильно одеваются творческие люди, статусно правители, ярко одеваются бизнесмены, а культурно одеваются ученые. Ярко значит бизнесмен, бизнесвумен. Ну, давайте вот, кто считает, она как ярко или статусно одета? Как у нее? Какой вариант? Это руководитель. Мне кажется, что да. Все ярко сказали. Все ярко, я все-таки считаю, что вы одеты статусно, а не ярко. Потому что ярко, допустим, вот Руководитель, в красном, вот встаньте вот рядом с ней. Вот она одета ярко. И это означает, что она бизнесмен по природе. А вы одеты статусно. Ну, то есть это означает, что вы руководитель. Вы серьезно? Ага. Да, у вас природа руководителя. У вас кто отец? Чем занимается ваш отец? Чем сейчас на пенсии? А чем занимался? Крановщиком он работал, тоже не руководил. Ну хорошо, значит, вот не развита природа. Ну, как бы природа такая. А скажите, пожалуйста, а вы говорили когда-то, что руководители тоже бывают разные. Руководитель-администратор, руководитель людьми, руководитель там еще какой-то, ну, как бы подвиды руководителя. Вот. У вас вы администратор, руководитель. И причем администратор не людей, а процессов. Вы можете процессами управлять. Да. Ну, то есть не людьми. Да. Ну, как бы это ваша вот
как бы природа, но она не развита. И что Мгм. говорить, если говорить о развитии, то видите, у вас правильные мысли. Вы говорите, как служить Богу, как служить людям. Это правильные мысли. Они развивают. Вот и занимайтесь этим. Служите Богу, служите людям. Не думайте о своей природе. Потому что сейчас вы на определенном этапе жизни находитесь. Вы замужем или не замужем? Нет. Вот я вижу это, и поэтому вас спрашиваю. Потому что сейчас, похоже, потому как я вас вижу,